Село Тыгиш расположено на Тюменском тракте. И, по сути дела, это сельскохозяйственный придаток, спутник Богдановича, города Богдановича. Здесь он расположен слева от Тюменского тракта. И на правом же берегу реки Кунара. Кунара речка небольшая, но она местами запружена. Вот в Тыгише тоже путь есть. Тыгиш — село древнее, 1645 года основания. Тыгиш с татарского переводится как «зеркало». Нашел старую карту 1928 года. Тыгиш присутствует, а вот город Богдановича нет, только станция. А население на тот момент в Тыгише было более 1500 человек, а сейчас только 1000. Но это не важно. Папа, а что важно? Чего? Ты сказал, не важно. Что важно? Важно? Важно сейчас покурить. А нету. Тыгиш. Нам надо еще поворот на ферму идти. Яу. Ага. Чё? Чё? Чё там? Чё там? Ага. Яу. Деревья Тыгиш, конкретно движуха. Кто не понимает, тому и паша стрелка. Пацаны лихие, у них понятия воровские. Разведоточки могут данному отбить и почки. Цепочки, золотые кочки гоняют на электронах и жарят смачных телок. А я сижу в спортзале, жму гантели, а Вова смотрит и все кричит: да, Вован, зачитай мне вид рыбачок. Ага. А я узнаю все твои слова до утра. Где-то чё-то за-за-за-за. Где-то ты заткнёшь свой ебало. А я буду сидеть курить в спортзале, а ты сидишь тупо знаешь всё. За гидропон зачитай всё. А я узнаю все твои слова. Какой бобик замечательный. Приехали на ферму. Бычки какие-то
зеленкой перемазанная. Непонятно. Нефти глаза свои. Выйду в поле, сяду срать. Далеко меня видать. И пойду бродить по полю. Эх, ёб же вашу мать. Эх, деревня ты, деревня. Мой родной большой колхоз. Я в тебя, земля России, хуем и ногами врос. Значит, своя школа в деревне. Когда уйдем со школы. Тут, наверное, председатель колхоза живет. Яу. Вот и репка пошла. Чё? Пьес. Чё там? Чё там? Ага, яу. Деревья тыгиш, конкретная движуха. Кто не понимает, куда мой ебаш из Фиалука. Пацаны дикие, у них понятия воровские. Розыра точки, но в данном отсутствии почки. Все почки, золотые кочки. Гоняют на электронах и жарят смачных телок. А я сижу в спортзале, жму гантели. А Вова смотрит. Топка. Тополя. Колхозная, ежедневная. А я ни разу не бывал в колхозе до этого дня. Точнее, до вечера. Но когда ребята пригласили на свадьбу меня, я понял, здесь делать нечего. Время в дороге проходит незаметно. Здесь пешком всего 120 километров. Здесь такой колхоз, здесь такой навоз. Здесь или в глаз, или в зуб, или в нос. Здесь пацаны все быкуют поголовно. Здесь все забили на кодекс уголовный. Всех поверх забой, здесь музон отстой. Каждый второй хочет выпить с тобой в колхозе. Колхозе, быки все паровозят. Измазаны навозом, им дышится легко. И если здесь живешь ты, рогами если прешь ты, то лох ты если пьешь ты, парбой молоко, йо, йо, пара, да-да-да-да-да.